Похлопайте, кто боится летать. А похлопайте, кого бесят избитые темы. «Пошути про» — это шоу, в котором комики придумывают шутки на темы, которые видят впервые. А придумала их я, Катя Крыловецкая. На этой сцене Алик Ибрагимов, похлопать ему, пожалуйста. Привет, Алик. Привет. Я все это видел, если что, из зала. Тебя теперь тоже видно. Какой ужас. Но я обожаю такие моменты. А вы вообще раньше были на юмористических мероприятиях? Вы ходили? Нет, никогда. Это первый раз? Боже, простите. Это реально первый раз? Блин. Ну, знаете, это как прививка. Понимаете? Вы сейчас поставились вот этой спутником Ви, типа. Это из 20-го шутка, если что. Просто с того времени не выступал. Вот вам принес актуал. Забирайте. Вот вы поставились прививочкой вот этой вот, а потом придете на, например, Нурлана Сабурова. И будет еще хуже, представляете? Представляете? А вы уже знаете, каково это, когда вот немножечко температурка поднялась. О, Господи. Я скажу честно, самое любимое мое в комедии это вот это вот, что происходит. Когда люди выходят, и очень больно. Да, у Алика как-то все хорошо пошло в карьере, он перестал выступать после этого. Да. Совершенно полностью. Я просто вот обожаю вот это в комедии больше всего, когда люди на сцене умирают. Вот. Буквально при смерти. Я это воспринимаю, как будто ты вот, знаешь, выходишь на сцену, люди тебя не... Вот первый раз видят тебя люди. Ты ходишь такой: привет, я долбоеб. Привет, я долбоеб, кстати. Чуваки, я долбоеб. Вот так это ощущаю. Круто. Планирую? Они это также ощущают, мне кажется. Да, так и есть. Здорово, долбоеб. Но я считаю, что это потрясающе, потому что вы потом домой идете, и девушки такие: ну я вот не такой конченый, да, типа, да. То есть это урок во всем жизни. можете плюсы вообще искать. Я вообще абсолютно согласен. Так что, пожалуйста, наслаждайтесь вот этим уроком. Не воспринимайте это как хороший вечер. Просто прошел и все. Ну какая реально разница? Че, хочешь тему взять? Да. Сейчас будем импровизировать на тему, которая вот здесь. Просто, будьте в курсе. Свидание с бомжом. Здорово. Это дешево. Бомжа легко удивить чем угодно. Думаешь, мне кажется... Ты пришел в ботинках, он такой: чел, нихуя себе. А мне кажется, его вообще другими вещами надо удивлять. То есть, мне кажется, у него другие приоритеты. Вот если ты знаешь, где попить из реки, где он не знает. Вот так. Что за формулировка? Приоритеты бомжа. Это что? Думаешь, у него прям график бомжовский есть? Ну, он же другую жизнь живет, у него какие-то другие приоритеты, реально. Кто знает, может, мы в чем-то совпадаем. Я же на свидании. У нас должны совпасть приоритеты, чтобы мы дальше жизнь строили вместе. Нельзя, чтобы у нас разные были приоритеты по жизни. Ну, ты хочешь впечатлить бомжа, получается? А как? Мы на свидании. Я уже приехал. Фотка в Тиндере была другая. Здесь бомж. Окей. Понимаешь, меня воспитывали. Я не могу человеку в лицо сказать: воняешь. Я не могу. Ну, тогда... Я говорю: идем. Я забронировал столик. Нахуя столик? Ты можешь картонку крутую найти, просто побольше, чем его. Да, вот в этом вся проблема. А Ты бомжа ведешь на бомжовское свидание. Чтобы заполучить бомжа, нужно вести его на крутое свидание. Так он не захочет просто в ресторан. Схуяли! Откуда ты знаешь, когда бомж последний раз в ресторане был? Так он туда не ходит. Ему не нравится там. Кать, я не знаю. Парень есть? Нет. Ну так может быть. Может быть, нужно пересмотреть стратегию. С бомжом сходить на свидание? Хотя бы. Для начала. Блин, ну ни один бомж еще, кстати... Нет, было. Бомжи часто приглашают куда-то. Бомжи вообще очень интеллигентные, романтичные люди. Кстати, да. Они романтики. И у них всегда есть какая-то история очень большая. Типа вот, к нам недавно такой подошел. Он выглядел как бомж, но он говорил: у меня 3 детей, но я не буду этим наркоманам отправлять элементы. Чтобы они что? Вау. В одном предложении ты вообще всю жизнь человека узнал. Я не спрашивала. Мне так нравится, у бомжей всегда какой-то дикий лор вообще. То есть, люди на улице оказываются, потому что они ебать какую жизнь дома прожили. Там уже нечего дальше проживать. Идем просто рассказывать людям на улицу. Все мои встречи с бомжами — это либо пиздец интересные стихи красивые, либо математические задачки.
Да, И то разъебалово дикое. Мне денег не жалко, я даю всегда, типа, Блин, реально. на биг тесте. Хочется с ними пожить, потусоваться, да? Посмотреть, что у Нет, них... Кать, вообще не хочется, скажу честно. Мне достаточно вот прям истории послушать. Ну, вот, знаешь, говорят, учись на чужих ошибках. Вот это как бы оно. Блин, ну может быть у них там какие-то свои приколы. Вот я не знаю, чтобы вот ты повел бомжа на свидание, Так, и ты ему приносишь какое-то дорогое вино, так, и он такой, я такое не пью. не беда. М, Я спрашиваю, а что пьешь? Он говорит, в водку. основном грязное. Да, да. В основном грязное. Ну, я тогда просто заказываю грязное. Все, я ухожу. Да, если хочешь, Пока. ходи. Пока это был Алик Ибрагимов. Ну что, это был наш первый комик на сегодня. Осталось еще совсем чуть-чуть. Прям совсем буквально. Поэтому не теряйте момент раскайфоваться на этой сцене. Рифат Аляутдинов, вы его уже знаете. Вот, тишина, сразу комфортно стало. Да? Ну что, Твое комфортное состояние? да? Да, класс. Соглашаюсь с тобой. Что у тебя там? Достаю? Да? Батя, который занялся стендапом. Бля. А это не тема, это я про тебя просто. Ага. Можешь другую взять. Да, все время. Батя, который занялся стендапом. Ну, кайф. У вас бывало такое, что ты ушел из семьи? Ты начал выступать. Да, какие у него заходы могут быть у батька? Блин, обидно было, если батек про тебя шутил. И ты из интернета только узнаешь первый раз. Да, да. Вообще у меня приемный сын, а я ему не говорю ради прикола. И сын у меня такой лох, я когда на него смотрю, думаю, вот бы ты ушел. Поскорее. И там нет шуток, он не умеет рассказывать шутки. Вот как я сейчас выступаю, он такой. И он полный лох, и я вообще не хотел бы, чтобы он тут был. Просто записал. Вот и скинул чисто тебе там ссылка на YouTube. Посмотри, я бит про усы записал. Про твои. У вас бывало такое, что сын отрастил усы, и ты от него отказался? Потому что они круче твоих, типа? Да, как будто бы, если у бати есть усы, сын тоже отрастил, он должен воспринимать это немножко как угрозу, М. что он сейчас займет твое место. Да, трахнет мать, или Да. что? Буквально. Я так воспринимаю усы. Ну, я для этого и отрастил, честно говоря, да, чтобы претендовать на секс с моей матерью. Класс. Благодарю. Просто факт вам вкинул, как бы. А Блин, батя... он еще ходит по дому, проверяет материал, наверное, да? Батя Да, стендапер. Поэтому запирается в туалете на 40 минут. Потом выходит, написал новый час. Час шуток. А ты заходишь, говоришь, я чую, батя, чую. Написал. Блин, а прикинь, твой батя, наоборот, станет очень крутым комиком. Ну, то есть вообще, ты просто включаешь такой... у него концерт в Мэдисон Сквер Гарден. Там его Луси Кей разогревает. На татарском, нихуя себе. Прям в Мэдисон Сквер Гарден. Они потом на русский-то переведут. Луис Сикей и Азат Алиудинов Мне кажется, круто. со своей концертной программой Рахмет. Не знаю. Не знаю татарский, к сожалению. Не знаешь татарский. Блин, ну, кстати, прикольно было бы. А Знать если- татарский? Если бы твой папа с Луси Кеем бы давал концерт, и ты такой, папа, можно на разогрев? Он такой, я уж Сашу Стука позвал. Представляешь, как обидно было. Он мне было бы лучше, если бы он был мой сын, а не ты, Рифат. Мгм. Да. А ты бы хотел, чтобы твой отец занимался стендапом? Да, возможно, нам было бы о чем поговорить, О твоих шутках? обсудить мой юмор. Наконец-то бы он бы меня понял, может быть. Да, так, Рифат, нам нужно серьезно поговорить. Твои Да, слушай, Рифат, вот твоя шутка, где я пытаюсь тебя выебать, давай обсудим ее. Да он анекдоты будет рассказывать, что они там рассказывают в своем возрасте, батя. Или цитатами из фильмов будут сыпать. Папа написал мне, вот я его все зову прилететь сюда. Мгм. Он говорит, сынок, давай я буду как белка-летяга. Я не буду летать, будем только планировать. Друг всем рассказал твою тайну, но неправильно. Мгм. Вот.
Даже непонятно, обижаться или нет, да? Смотря как рассказал. Ну да, выгодно, типа, тебе. Он Да. ошибся в чем? Ну, допустим, он всем рассказал, что ты гей, но он сказал, что ты пассив. И ты такой, чуваки! Да блин! Во-первых, зачем ты рассказал? А во-вторых... Блин, да просто я прихожу в компанию, и если друг рассказал мою тайну, что я гей, но... А зачем он всем рассказал, что я пассив именно? Там я спрашиваю, а кто спрашивал конкретно? Можешь показать? Покажи конкретно, кто спросил. А прикинь, друзья такие сразу, а он пассив-актив, сразу все начинают уточнять. А он берет, дает, сосет, что? А мы как можем его использовать? 3 опции у геев, да? Берет, дает, сосет, правильно? Пока только 3, я еще не знаю, как там есть какие-то прошивки. Каждый год новые функции у геев добавляются. Да. Открываются. Да, а помните, вот такие еще слайдеры были? Геи. Вот. Ну, ладно, а какую еще друг может тайну рассказать? У тебя есть вот какая-то тайна, которую друзья хранят? Блин, если он расскажет, что ты убил человека, ты ему по пьяни вот поделишься. Да. И он... Так он скажет, что и представляешь, и Рифата убили в этот момент. Да, я думаю. Кайф. Спасибо, ребят, вам большое. Это был Рафинат Аляутдинов. Вау! Давайте так и оставим. И на этой сцене сразу Никита Дарон. Да, всем привет. Давай Давай тему, попробуем да. приколы. Мне кажется, вот это про отца. Ну, про отца. Блин, у меня там все про отца, извините. Теперь рожают мужчины. Разъеб. То есть, $1 миллион сразу. Главное, первым родить. Блин, кстати, вот этот прикол, что $1 миллион. А чего вы все не соревнуетесь прямо сейчас? Чего вы все не стараетесь? Вам что, вообще слабовато? А за сколько ты бы... За сколько ты бы в жопу дал? Не, то есть ты бы вот за $1 миллиард ты бы больше постарался, да? Сейчас напрягаться неохота. Так, объявит $1 миллиард, раз-два, родил. Не, а вот ты бы хотела родить ребенка? Сам? Да. Я бы не доверил себе такое. Ну почему? Кать, ну давай так. Ты вообще собираешься рожать? Так. Собираешься? Ну когда-нибудь, может быть. Ну А вот что? тебе было приятнее, если бы мужчина твой родил, или если бы ты родила? Конечно, пускай его разорвет. Если есть такой выбор. Если есть вообще какой-то выбор, чтобы меня не разорвало, то есть вообще... Если бы, вот я вот так скажу, если придумают, что мужчина может носить ребенка, но он не может его родить, что у него нет вагины, можно будет его гранатой как-то разорвать, то есть, чтобы главное, чтобы ребенок цел остался. И если я не пострадала, вообще охуенно. И это еще и мой ребенок. Блин, очень глубокая мысль. Давай другую тему. Ребята, это все импровизация, вообще не в ахуе, да, представляете? Следующая тема — пранк от госуслуг. Этой теме уже 2 года. Она уже не актуальна, если честно. То есть шутка прошла. У тебя был какой-то пранк? Пранк, да. Блин, когда этот пранк был, я пытался удалить госуслуги и смеялся, пиздец. Это как вы придумали, блядь. А я в Грузии, долбоебы. А прикинь, какой-то другой пранк. Ты заходишь, они такие, ладно, ты уехал, сынок. Ёбаный. Да. И ты заходишь, они тебе просто поменяли имя. И ты теперь не Никита Дарон, а просто Кита Дарон. Кита Дарон. Да. Блин, круто. Паспорт у меня Никита. Я тогда домой поеду, все там. Или просто какую-то одну букву оставят. Там И Дарон. И Дарон. Да. Или поменяют тебе год рождения. Пидорон. Блин, пидорон — это вообще супер. Это сразу, это я прихожу на границу, смотрят, о, пидорон, у нас новое правило, мужчины рожают, проходите в комнату. Не рожал ни мужик. Проходи за материнским капиталом. Блин, пидорон. Я хочу... Поменять? Наверное, у меня будет... Да, я хочу пидороном быть, просто выходить. На сцене пидорон! 3-4... Че, хочешь еще высказаться на другую тему? Знакомство с родителями друга. Блин, у тебя Заметьте, все- не парня. Пока мы друзья. Ну вот, получается, бля, у тебя все одинаковые темы получились. Получается, ты дружишь с ребенком, потом тебе надо с его родителями познакомиться.
Пидорон. По-моему, уже не пидорон был, просто кто-то сказал пидорок. Уже хуй забили. Я. Не, меня вообще всегда это забавляло наблюдать за реакцией друга, когда, знаешь, тебя мать другу встречает в вечернем платье в однушке в Воронеже. Что, мать твоего Ну, друга типа встречает? мама там, да. Отцу просто всегда похуй было, он всегда в трусах встречает. Мгм. Был я просто на ужине, вот когда, знаешь, там прям родители разоделись, и друг вот так смотрит, думает, что за хуйня вообще В черном происходит. платье? Да. Ну так ты уже озвучь. Что? Ты выебал эту мать или нет? Ты как будто намекаешь, такой, меня мама друга в вечернем платье вырежьте встречала мое в упоминание однушке. про то, что... Никита Пидорон, похлопайте. Никита ему. Пидорон, спасибо большое. Ну что, у нас осталось всего 2 комика, и мы зовем сразу на эту сцену. Как думаете, кого? Вы угадали, это Саша Стук, похлопайте ему, пожалуйста. У-ху! Я, как обещал, набухался. Это я. Класс. Как сделать театр Куколда снова хайповым? Кукол. Театр кукол снова хайповым. Да. Добавить. Д. Театр куколдов? 3D добавить. Кукол д. С эффектом, да? Ты просто сидишь и так. Ну, это же просто порно-театр. В очках ты В сидишь. любом порнотеатре ты кукол д. Это 3D. Правильно, нет? Ну, там в Голландию поедь. И все, здрасте. Ну, можно не ехать, можно сказать. Типа, Блядь. типа вы всем выдаете очки 3D? И такие, Да там... ты не понимаешь, ебуса при тебе, а ты кукол д. Да я все понимаю, блядь, допить хотел эту шутку. Ладно, давайте вернемся к театру Кукол. Кукол. Куколка. Театр как- Ну, во-первых, надо взять современных персонажей, типа Паша Техник. Мгм. Вот Пашу Техника уже не увидеть, а Паша Техник куколка. Да, вот на руку он идеально надевается, как будто, да? Паша Техник, все что угодно идеально надевается. Ну что стоите? Вот его и быстро разговаривает про политику. Цанделаки? Не, она не говорит про политику. Шульман. Шульман. Вот, Паша Техник и Шульман — это то, чего я ждал всю жизнь. Мгм. И вот я бы пошел на такой театр Кукол. Мгм. Я бы тоже пошла. Но вообще я не понимаю, зачем театр кукол снова хайповым делать. Зачем? Как это зачем? Ну, потому что скоро ядерная война, и мы опять уже вернемся. А, будем сидеть в бункере вот так? Да, Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я совсем не сошел с ума. Я совсем не сошел с ума. Я и сейчас могу это говорить, это будет так же звучать. А ты бы хотел, чтобы был театр кукол, где много маленьких тебя? У меня дома каждый день такой театр кукол. Ну, никто не приходит. Почему-то я... Сходите к Саньку. У меня дома маленькие куколки. На каждый пальчик по Сашеньке. А то ему в толчок приходится харкаться там. Никто не приходит. Как сделать театр кукол снова? Ну, давай подумаем, что нравится людям. Вот людям Насилие. нравится сейчас борьба, да, насилие. Давай расстреливать этих кукол. ММА, всех. надо сделать куколки ММА. Мощно, чтобы люди дрались на пальцах, но это уже новый уровень. Помните, сначала был просто скейтбординг, потом фингербординг, Йоу. куколдинг, фингер-куколдинг. Фингер кукольки. Это надолго. Санек сломался. Давайте пока. Кто-то напитки хочет заказать. Куко. Я это уже видела. Эффект куко? Так. Это в чем он заключается? Я не знаю, если... Я не знаю. Эффект Куко. Ты можешь всем говорить, у меня эффект Куко. Вот так показывать. Я уже говорю, что у меня от члена пахнет проблемами. Не, мало этого, что со мной люди не хотят общаться. Ну, давайте я лучше другую тему возьму. Я уже куклы сделал максимально популярными.
Голосовое не в тот чат. Было у тебя такое? Было. Ну, например, ну это сейчас начнется. Вот. Ну, пускай начнется. Ну, начни. Например, я работаю на свиноферме, да? И у меня есть Предположим. шеф, бухгалтер, милый мой бухгалтер, и свиньи. Мгм. И я хотел свиньям написать, ну что, может, вечером мимо кассы проведем? И Это- случайно шефу отправил. Не понимаю. Ты свиньям говоришь, что мимо кассы ты за свиньями собрался проносить? Такой, йоу, свиньи, ночью кое-куда идем. Ну, я просто Так? допускаю, вы каждый можете свою профессию поставить, но свиньи ставьте, пожалуйста. Типа, может быть, вместо свинофермы ресторан. И там есть директор, бухгалтер и свиньи. А как это, у тебя как будто сложенная какая-то была история. Сейчас говорю, директор, бухгалтер. Почему бухгалтер там обязательно? Потому что милый бухгалтер. Нихуя не понимаю, вы понимаете. Я же обещал, я напьюсь. Не, ну мне интересно просто. Тут какая-то... Ты как будто загадку рассказываешь. Там есть директор, бухгалтер и свиньи. И я говорю свиньям, давайте проведем мимо кассы. Сколько свиней осталось у Саши Стука? Ребят, сколько? Вы посчитали? Это на ЕГЭ сейчас дают. Усложненный вариант. Ладно, я беру тяжелую трию. Берем, сука, 2 Саши Стука в правую руку. 3 Саши Стука в левую руку. Ставим их В чашечку! в чашечку Саши Стуков. И сколько у нас Саши Стуков получается? Делали математику с родителями? А Сашей Стуком? Мы зациклим этот эпизод на нашем канале бесконечно, пока люди Да. не поймут. Все 30 человек пока не поймут, суки. А что тут происходит? А вы, кстати, все подписаны на наш YouTube? Да, конечно. Реально? Там у нас 1 миллион просмотров уже. Ну, если взять вообще все. До закрытия с рилсами, с шорцами. С учетом всех просмотров, пока мы монтировали. Вот это самый популярный, кстати, выпуск «Народ». У него уже 7 просмотров. А можно сказать 14 глаз. Это куда круче звучит. Нет, ну, а какая тема вообще? Да забей, хочешь давай такую. Да. Когда все твои советы работают. А когда все мои советы не работают? Бля. Вот тут начинается рубрика «Советы от Саши Стука», и у вас есть уникальная возможность спросить что угодно. Отношения. Чё, блядь, там, яичко, блядь, я все знаю. Яичко. Он сейчас перечислил 2 темы буквально, в которых он разбирается. И то в отношениях не факт. Но если у кого-то болит яичко, Саня точно поможет. Ребят, налетайте. Реально, один вопрос, типа, вот что делать, если у меня там... Болит яйцо. Да, или я не такой красивый, как моя вторая половинка. Ну, что угодно. Просто я это тоже все знаю. Это кто спросил? А сколько вы не вместе? Можно ли не возвращаться к бывшим? Лично тебе нет. Ну, зачем ей портить жизнь? Прости. Сейчас мы все наладим. Сейчас будешь ты крутой. Подожди. А нахуй она тебе нужна, старина? Все. Слушай, ну нежелательно. Это она уже сколько-то гуляла без тебя, да? Что? Опыта набиралась, я бы так сказал. Но она уже вернется и такая... Мудрый, Не, это не нагулявшийся, так Так сказать. это я не в плохом смысле, что она прошмандовка, а в смысле, что она придет такая, да... Я такое видела. Ну, да. Реально, а ты не боишься, что она за это время увидела нечто невероятное? Изменила.
Возвратный постфикс всегда убирай. Ты понимаешь, возвратный постфикс, он на тебя, и ты говоришь слово «изменила», с возвратным постфиком вся это, то есть ты изменил, блядь, по правилам русского языка, ты понимаешь, ты изменщик ебаный. Да никто не вернет, блядь. Я просто учу. Это... Не, ну вот все твои советы работают. Тебе не страшно было бы их раздавать? Мне не страшно, вот я сейчас раздаю. Так они сработают. Возвращайся. Возвращайся и будь чуть-чуть лучше, чем был. Все. Класс. Потом через полгода приходи в этот бар, расскажешь, как вы снова поссорились. Я все испортила, да? Нет, мне надо еще один вопрос, чтобы спросили, чтобы я точно показал, что я профессионал. Спросите нахуй, что-нибудь у даче. Санька. Спросите. Ну, Ну, вам же нужен совет. Бесплатный. реально. Сначала не стрижешься, и они дорастают до сюда. Потом подходишь к зеркалу, моешь волосы. Они вот так ровненько лежат, и ты вот так вот чик-чик-чик делаешь сам уже. Не надо идти к парикмахеру. Они там хуйней занимаются. Такое сильно. Это просто колоссально. Ну, ровно, блядь. Ты же не долбоеб. Ты же можешь просто вот так делать. Чик-чик. И оно ровно получается. А потом помыл, блядь, посушил и пришел сюда. Вот. Лорд Фартквад. Идеально вообще получается. Да. Это не про отношения. Блин, Санька как будто идеально так, как фигурку на тортик поставить, да? С этой прической. Что, круто же. Я сейчас тебя засру сильно. Так на тортик фигурка. А тебя это знаешь, прикольно. куда круто поставить? Давай, поставь. На место? Давай еще одну. И все. Ладно, я вам расскажу. Вообще, что происходит в этом мире. Я пишу шутки уже Я много тебе... лет. Нет, тогда иди. Нет, я пишу шутки много лет. Я их оттачиваю по много. Я записал уже 2,5 часа материала на YouTube. И все это смотрит по-блядских 2-3 тысячи человек. Конечно, они пишут хорошие комментарии. А толку нахуй, если выходит вырезка со мной, где я случайно сказал: да, а мне кажется, что все девушки, если внимательно посмотреть, то тупая пизда. Пизда вокруг тупизна. И это собрало миллиард, блядь, ебаных просмотров. Оно собрало миллион комментариев. И там инцелы ебаные, недодроченные говорят: да, мужик, да, я вообще нахуй, блядь, так не считаю. Блядь, что с этим миром не так? Я уже не знаю, нахуй, что делать. Блин, я начала вести наши соцсети, я говорю, Санюка, сделайте популярным, но не говорила как, да, я СММ, я знаю, что вырезать, и там меня все ненавидят. Мне написали: ты, бля, шапку свою видела, нахуй? Я там сказала, что все парни лохи. Вот, а Санек теперь звезда. Ну ты можешь в тур ехать. Я не знаю, в Переславль, там, в Гусь Влюбиться в Хрустальный. телефонного мошенника, так это же популярная тема, их называют ждули. Да? Ну да, ну... А, они типа зоны звонят? Телефонные мошенники — это все зоны, и у них есть всего 2 линии. Это рандомная девушка, либо бабка, которую наказать. И если они попадают на девушку, они пытаются ее соблазнить. Угу. По телефону вот так легко сейчас соблазнить человека? Ну, раньше они вообще на письмах соблазняли, ты понимаешь? То есть... А что, он прям пенис свой рисовал там или что? Как можно соблазнить по письму? Я не знаю. Ну да, вот как делали в детстве, так становились в красочку, а потом сюда, на тюрьме так пенис в очко вот этого опущенного и на бумажечку. Нет, оно не так. Блин, смог бы вот какую-то женщину... А может тебе было бы проще? Может нафиг Тиндер, мужики? Там фотки надо прикладывать. А тут просто одну какую-то, знаете, вот старую, такую бумажную, печатную, деда фотографию. А я не знаю, в чем дело это. Может быть в том, что девушек чуть-чуть больше статистически в России. И это еще какой-то фетиш сильный. Я не знаю, в чем дело. Но И есть, это он плохиш, типа, да? есть целые, блядь, каналы ВК, где там они... Типа, я буду ждать ему... Короче. Блин, мне кажется, что... Я не хочу говорить, как я нашел свою девушку. Что мне? По переписке она и в тюрьме сидела? Письмо тебе написала. Ты не говори, она. Блин, я, кстати, могу себе представить, что если Санек увидит нарисованные сиськи, он влюбится. О, у нее прям такие. Серые? Влюбиться в телефонного мошенника. Ну давайте, вот они звонят, говорят: добрый день,
Екатерина, я вам звоню из отдела странные транзакции Из проходят. отдела Из центра мне позвонили? Екатерина, немножко посерьезнее я вас попрошу. Все-таки Все-таки из Центра я борьбы с экстремизмом звонят. руководитель Следственного комитета, я замглавы самого главного заместителя. Да. Блин, Оно не сыпется на таких вопросах обычно, но давайте продолжим наш диалог, Екатерина. тебе, кстати, подходит. Вы случайно переводы не переводили сегодня странные? Переводы не переводила. А ебаться будем? Через 7 лет. Блин, я могу сказать, что это очень крутой ход, на самом деле. Так неожиданно. Да, либо потеря денег сейчас у тебя, Либо секс покайфовать. через 7 лет. Через 7 лет, типа, там уже и непонятно. Ну все, спасибо, ребята, большое. Похлопаем Саше стуку. Хорошего вечера, вы прекрасно. Так, ну что, не расходитесь, пожалуйста. У нас всего один комик остался. Давайте ему столько же сил дадим, сколько другим. Можно даже чуть больше, если у вас остались. На этой сцене Даня Гугунава. Здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо. Так, ну что, начинаем? Да, Это, Вот тут. вот эти? да. Но если тебе какая-то из всех нравится, может, оттуда. Ну, я не знаю, кому-то какая-то нравится тема вообще. Инопланетяне вернули всех похищенных коров. С учетом того, сколько изображений похищенных инопланетянами коров я видел по телеканалу РЕН-ТВ, я могу сказать, прикинуть примерно, что если они вернут всех похищенных коров, то Земля заполонится трупами коров. Будут, знаете, так вот... А ты думаешь, они уже все умерли? Ну да, много же времени прошло. А коровы сколько живут? Ну, может, в космосе больше живут, там медленнее время вроде Ну идет. да, если инопланетяне летят со скоростью света, то близнец коровы постареет быстрее, чем корова. Знаете, этот парадокс. Никто не знает. А есть этот вообще, да, стереотип, что похищают коров? Я на самом деле... Можешь поменять это, не я тему придумала, я тоже подумала. Ну, Кто типа, придумал эту хуйню? это Алик написал, я подумала, ну, наверное, коров часто похищают, да. Нет. Итак, под ваши аплодисменты все знают, что ты тупой, кроме тебя. Это не тема, это Даня, не это меня тема. попросили тебе написать Бля. послание. Я не понимаю, это тема? Это тема, что ли, такая? Подожди, все Все знают, да, что ты тупой. знают, что ты тупой, кроме Ну, тебя. Это прямо противоположность этого, как его, Аристотель, да? Который, или кто это сказал? Кто-то из греков. Да, что он сказал? Я знаю, что я ничего не знаю, но другие и этого не знают. Это противоположность. То есть все знают, что ты тупой, это значит, что типа я не знаю, что я тупой, но другие это знают. Да. Что перевернул цитату Но- Аристотеля. Кто это сказал? Аристотель? Или это я придумал сейчас? Давай это ты сказал. Пофиг Да, уже на да. Аристотеля, он нам все равно ничего не сделает. Все, да, это я. Но еще, мне кажется, если все А знают... что он меня арестует? Извините. Я предлагаю только каламбурами разговаривать. Все время забываю, что это... Когда научился Встречался. читать мысли животных, И у это- меня, кстати, бельгийская овчарка, то есть она либо на французском, либо на голландском. Тут два варианта. Кто шарит, тот шарит, да? Да. Я бы хотел, чтобы на французском, на А голландском, потому что... И урок учить ебал. еще французский, чтобы ебаную собаку понимать. Ну, я бы ей просто включал Стромае, и она такая «Alone dance». Ну, просто хотя бы какой-то вайб был, знаешь, прикольный. Блин, там Что уже- собака на французском мыслит. Кто заказал громкую хуйню на баре? Я и так здесь не вывожу. Громче, чем Даня Гугунава, ничего нельзя заказывать. А хочешь, я тебе выберу? Вернее, ты можешь выбрать тему «Застрять в лифте с врагом» или «Реклама твоей жопы». Вот что тебе больше нравится? Моей жопе не нужна реклама, так что можете спросить у врага в лифте. Даже он не устоял перед моей жопой. Застрять в лифте с врагом. Да. Можем начать с того, что если я застряну в лифте с врагом, это удобно вечером, потому что как раз я передам ему ужин, который я купил в магазине накануне.
Да, ужин отдай врагу. Да, блядь. Вот. А во-вторых, сложно иметь врага в наши дни. То есть у меня враг, ну, что, Владимир Путин, он даже не знает, что... Что он твой враг? Что, да, он мой враг. Он, типа... То есть если мы застрянем с ним в лифте... Он будет ехать и сложно думать, сказать. типа, класс, застрял с нормальным чуваком. Ёбаные строители дворца в Геленджике не могли лифт нормальный сделать. Блин, а как И ты там вообще... почему-то. Да, наверное, вот если ты застреваешь в лифте со своим врагом, как понять, что он твой враг? Он достает... Ну, вообще, я бы не пустил его в лифт, чтобы он, да, то есть, если я вижу, враг подходит, я уже в лифте, и я нажимаю кнопку вот эту, и она, как всегда, не работает, естественно. Но я потом просто, я не знаю, я притворяюсь, что вот так набито в лифте, знаешь, я вот так прям встаю, типа... Он такой, о, классная жопа, и заходит. Я ее видел в рекламе. Блин, ну, кстати, если да. ты вот так вот быстро нажимал, и чел это увидел, зашел с тобой, скорее всего, он твой враг Он уже уже. мой враг, да. Он, к сожалению, уже мой враг. И он еще, знаешь, он такой... он еще нажимает 3-й этаж, а мне на 5-й. То есть вообще максимально неэффективно Мгм. расходуют этажи. Мне всегда хочется сказать, чувак, давай сначала я до 5-го доеду, а потом ты спустишься на 3-й. Только на 3-й, может, блядь, ты Спустишься? запрыгнешь просто туда. Типа, что это такое? 3-й этаж, это несерьезно. Ну, вообще, У меня брат ростом с 3-й этаж. Может, ты шест себе купишь и с шестом ебанешь туда? было бы, кстати, круто. Уметь Да. на шесте запрыгивать в окно. Блин, да. Я как-то, кстати, это что-то проверял. По-моему, Исинбаева может где-то на 5-й этаж запрыгнуть. Проверял. Я бы на его месте так и делал. Блин, ну это надо, чтобы всегда окно было открытое дома. Да, либо можно перед этим, типа, если у тебя 2 шеста, 1 шест кинуть в окно, чтобы разбить. Мгм. Или Вот. кинуть врага. О, это жестко. Но справедливо, это же враг. Ну, на бабки кинуть. А, тогда да. Да. Ну что ж, давайте похлопаем Дани. Это были все комики на сегодня. Что хочется сказать, спасибо вам большое, что вы пришли.